такое видео хочу записать по поводу, какой шнур лучше всего ставить на спиннинг. Вот у меня в руках 4-жильный и 8-жильный. Как показывала практика, все-таки лучше ставить 4-жильный, потому как 8-жильный не обладает такой эластичностью, более такой грубый. Да, он крепче, чем 4-жильный, но 4-жильный более мягкий, более такой эластичный. И когда вы, допустим, делаете зацеп и на рывок делаете спиннинг, чтобы отцепиться, то, как правило, бывает на 8-жильном начинается петля образовываться. Но если он плохого качества, это вообще ужас будет. Поэтому как бы моя рекомендация ставить 4-жильный шнур. Особенно классно, когда это воблера, игра воблера, чтобы максимально, скажем так, дать свободу игре вот этой. Потому как воблер это очень тонкая работа такая, и ему нужна максимальная свобода движения в воде. Поэтому, когда вы делаете там, проводку воблера, там, твичинг, то вот этот 4-жильный шнур, он дает ему более свободнее двигаться в воде, и лучше игра происходит. Поэтому такой совет для новичков: ставьте 4-жильный шнур.